Итак, всех приветствую, друзья, с нами Volkswagen Golf 5, дизель, маркировка двигателя BMM, двухлитровый, если что. Такая проблема, был постоянный свист при разгонах, то есть как дует турбина, только сильный, очень раздражающий со временем. Обсмотрели все впускные, ну как впускные, выпускные патрубки пайпа на интеркулер, от интеркулер, то есть холодная горячая часть. Все патрубки нормальные, интеркулер нормальный, то есть нету нигде разгерметизации. И начали смотреть вот этот перепускной клапан, то есть завели просто машину, взяли какую-то длинную отвертку, и как оказалось, у нас он был просто недокручен. Он клапан не дозакрывал, то есть клапан был постоянно приоткрытый. Что я сделал? Просто взял отвертку, двигатель работает, человек подгазовывает, турбинка свистит, и я беру вот за эту тягу, опускаю, сейчас покажу, вот видно тяга от этого вакуумного клапана, и я его просто вниз опускаю, и все, свист прекращается. То есть, что я сделал? Полностью снял этот вакуумный клапан, перебрал, он полностью рабочий, вакуум держит, то есть не спускает. Проблема была такова. То есть у нас был, то есть здесь есть регулировка опускания клапана. Закрытое и открытое, естественно, положение. Ну, открытое он сам выбирает, но закрытое должно быть, скажем, постоянно. А вот открывает он автоматически, вакуумом. И у нас получалось, что этот флажок, который вот работает, то есть он опускает, сейчас просто этот клапан не прикручен, он не дозакрывал у нас перепускной клапан турбины. Вот такая, друзья, проблема. Это мы перечистили, перемазали везде, смазали обязательно медной смазкой, чтобы нигде ничего не прикисало. И сейчас собираем обратно. То есть смотрите, обращайте, во-первых, на этот клапан, обращайте внимание на регулировку этого клапана, то есть полностью ли он закрывается, нормально ли он держит вакуум. Ну, в нашем случае это должно помочь. Сейчас устанавливаем обратно это все дело, ну и испытаем.